Не надо, может. Не надо, я не С элементами восточной крови. У нас уже прямой эфир. Да. Очень замечательно. Тоді мы розпочнем наш ефір. Це онлайн-проєкт подій в третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. У нас тут дуже гарна кусовка. До речі, сьогодні яке в нас 16 квітня. Ми тут збилися із чисели з днів. Але сьогодні ми хотіли присвятити цю програму в школі громадської участі, на якій ми зараз всі знаходимось. І я надаю слово головному на цьому нашому мероприємстві. Поряд зі мною сидить Лев Абрамов. Хотіла вас представити, ну, щоб нічого не наплутати, представтеся самі, будь ласка. Взагалі просто скажу, я да, Я лише тільки скажу, що це дуже гарна особистість, дуже відома людина в Україні і не тільки в Україні. Головний наш розпорядник того, що в нього маркер, а в кого маркер той самий головний на, цьому, на, на цій події, і єдине скажу, що ми вже другий день на цій школі, школі громадської участі, і даю слово. Пане Лево. Мене звати Лева Абрамов, я представляю громадську організацію Інститут софткультурного менеджменту. І на мою думку, що спільно е, з колегами ми робимо дуже важливу справу, е, намагаємось удосконалитись тематики розвитку громад. Ми, е, на нашу думку, що на відміну чим ми, ми не відрізнялись, багаті бідні ми. Е, то ми все живемо в громадах, і ми наше завдання, якби нашої організації, це зробити так, щоб ці, ці громади стала жити краще. Саме цьому і присвячена наша школа. Це вже третя частина. На першій частині ми розповідали чим якби, характерна ознака нашої школи, що ми спираємось на декілька базових тез. Ми займаємося розвитком громад. Розвиваємо це через інструменти для цього. Є центри місцевої активності на базі закладів культури або інших громадських організацій. Індикатором успіху для нас є стан соціального капіталу. Це третя частина. першій частині ми розповідали про наше бачення цієї ситуації. Ми проводили тренінг на другій частині. Що було тому році? Ми запрошували кращих фахівців з Росії, Польщі України, які давали. Власне бачення по розвитку громади розвитку благодійності. А третя частина, яка відбувається зараз піщанами в Криму, відрізняється тим, що її да створили самі наші учасники, оскільки вони запропонували ті теми, які їм потрібні, і вони проводять майстер класи тренінгу і сесії з кращими практиками по розвитку громад, якими вони володіють. Тому ці відмінність. Цієї школи, на мою думку, вона цікава тим, що вона постійно змінюється. І третя частина для нас дуже важлива, що вона створюється самими нашими учасниками, і обов'язково потрібно згадати, що це здійснюється в межах нашого проекту школи громадської участі за підтримки фонду Чарло Стюарта. Ну і я вже звідси, чи чути мене добре, Юра. Да? Е, я ще звідси хочу сказати, що це всі, які присутні, це ті люди, які є учасниками цієї програми. Я думаю, кожен зможе там поділитися якимись певними враженнями. Я думаю, що певна Лео буде цікаво учити ці враження. І нагадаю, що це програма, проект подій в третьому секторі, якраз зібралися найкращі представники громадських організацій України. Ну і відомі, мабуть, знову ж таки, не тільки в Україні, а їх пору, не ймежами. Багато там вже нас фінансують різні такі е, е, дуже гарні організації. Фонди, одна з них, фонд е, Чарза Стюарта Мод, та моєму дякую фонду за те, що він дав нам таку можливість бути сьогодні тут, у піщаному коло моря, і гарно так спілкуватися в такому тісному морі. Ну і крім того, ми ще всі тут е, спостерігаємо, як відбувається е, трансляція. Програми подію в третьому секторі. Тому кому що цікаво, може, я думаю, щось можете говорити. Це наш формат, це для нас, для громадських активістів. Я думаю, що я так переміщу, щоб були колеги наші. У кого є бажання щось сказати стосовно школи. Я у нас я. Не представляю громадський сектор, я представляю місцеве самоврядування. І мені сьогодні така думка прийшла, що я внідрився в громадський сектор, і мабуть, і за того, що сьогодні всі інститути перепідготовки, які надають покращення, е, підвищення кваліфікації державних службовця, вони, мабуть, не відповідають під вимогам часу, вони відірвані від громади. І тут я це зрозумів і намагаюся всі ті. Е, Прекрасні ініціативи громади сьогодні донести до наших керівників, ну в окремо взятому буде говорити районі, але маємо можливість спілкуватися із багатьма керівниками по території України. І ось ці позитивні надбання, які я отримаю в школі громадської участі, я передаю передаю туда. Я думаю, що спільними зусиллями ми все ж таки можемо зробити добрі корисні справи на благо розвитку нашим. Так, я ще скажу, Ольга що все те, що ви сказали, воно транслюється в Ютубі в прямому ефірі. І багато хто може почути вашу теж те, про що ви зараз говорите. Ну і навіть цей формат такої програми, яка єджується, які розробляли інститут розвитку креативних технологій та вас медіа, яким не знаю. Маша, Маша, має желання сказати, що на Да, Валерий давайте Мы сегодня на протестной сессии Елена Кваша из регионального телевидения города Кировограда рассказывала о практике взаимодействия общественной организации и телевидения. Мы много узнали нового, и также мы с Ирой Ира рассказала свое впечатление и мое впечатление, что мы начали использовать формат журналиста Потому что мы познакомились с журналистами благодаря общениям в школе Алар и благодаря школе новостей участи, которая генерала Пухнеса, И мы хотели также рассказать, например, с точки зрения руководителей общественных организаций, общественности, да, самим быть журналистами, самим вести mm -hmm. аналитические передачи и, специальные передачи, посвященные нашей русской специализации. И поэтому я знаю, да. что у Маши уже есть свои тоже. Да, Да, моя передача, которую вот я решила сделать, потому что у меня есть небольшое чтобы, ну, непонимание той редакционной политики, которая сейчас есть на украинских телеканалах. Да, ну и тогда я расскажу о своем формате, потому что у меня тоже появилась своя передача, которая называется «Обидня кава». Это как раз передача для представителей третьего сектора. И это передача дает возможность узнавать про новости, цикавые новости, ну не будет Які відбуваються в третьому секторі, а також можна стати учасником, ставши гостем цієї програми, гость він приходить на обідню каву, розповідає про себе, про свої досягнення і таким чином він стає пізнаною особою, що в третьому секторі не, мен, не менш важливо. Я сама представниця третього сектору, я знаю, що потрібно в третьому секторі. Ну і мені було приємно знову ж таки, якщо ця передача вона буде. Розширюватися, Розширювати, так, що її будуть дивитися, і, і, і що я буду отримувати такий фідбек. Тобто я буду отримувати зворотній зв'язок, і буду розуміти, що насправді цікавить такі серці. Mm -hmm. От зараз у нас вже вибулося, там я, я розповідала, що вже є декілька рубрик. Одна з них це веде Євгеній Жук, знову ж таки представник влади, він веде рубрику, він розповідає про нові проекти, які оголошуються, і розповідає, як, наприклад, ту саму аплікаційну форму. Оформити, тобто куди звернутися, говорить там, як зробити так, щоб ваша проєктна пропозиція була підтримана. Тобто це одна рубрика. Інша рубрика це якраз по співпраці з бібліотекарями, коли бібліотека, представники бібліотечної сфери будуть розповідати про взаємодію з заднім сектором. Також дуже корисно, знову ж таки, ахалар нам відкрив бібліотека і від зовсім з іншого боку, це зовсім інші люди. Насправді, в моєму розумінні. Ну і так само така цікава вже в нас рубрика є, яка називається успішність організація. Є така вже моя гарна знайома цела форматка, яка надає такі практичні рекомендації, що зробити для того, щоб організація була успішна. Якщо у вас є ідеї, ви можете також зголошуватись і робити корисні справи для всіх, яких треба взяти. В цьому саме змушені. Есть часто представители общественных организаций из разных глав Украины. И общаясь с разными с руководителями общественных организаций, мы узнаем о реальной ситуации, о том, как происходит в другой части Украины. То, что мы вряд ли можем узнать тоже, всем смазываем информацию и прочитать газеты. То есть это первая информация из первых уст о том, что там, действительно происходит, обмениваемся практиками. Каждый получает свой уровень апгрейда, с которым он уезжает в свой город рассказывает и уже имеет инструмент того, что а вот, например, в Пирятине вот такое происходит, а у нас еще нет. Да, но мне приятно тоже, когда познакомилась с этой технологии они сейчас говорят, даже не знали, что есть такой город, Пириат, Полтавщина. Ну, то есть тоже возможности для того, чтобы не только о тебе знали, как о, представителе общественной да, организации, а также о реализации своего города. Потому что, вот, опять же, мой город, маленький город, такой незрачный маленький город, но на самом деле это древняя история, это свои традиции, это своя культура. И они узнают, узнают через такие передачи, которые мы сейчас, в которые мы берем сейчас уч участие. Да? Ну, я можно, мне вот кажется, что было бы, а, как бы очень... Вернитесь к нам, да. Мне кажется, что если поскольку я человек сам, который не только руковожу общественной организацией, но и три года провел в прямом эфире на традиционном телевидении передачу аналитического характера, хочу сказать, что очень важно, если мы говорим, если появилась какая-то площадка, которая относительно независимая, да, то есть от то коммерческих структур и так, далее, и так далее, то очень важно, чтобы она стала интересна не только как бы, общественным организациям и лидерам, потому что общественные организации могут говорить вечно, а это говорили бы люди, они всегда. А важно людям широким массам. Сейчас почти половина людей имеет доступ к интернету, и поэтому это хорошая возможность. Но когда для того, чтобы стать интересным, людям нужно говорить про людей. И нужно говорить не про организации, потому что организации как бы всегда в своих, как бы, бывает, а у них свои бывают, а про проблемы тех людей, ради которых созданы эти организации, про их реальные жизненные истории, реальные жизненные ситуации способы mm. решения этих жизненных ситуаций. И по большому счету очень важно, чтобы, допустим, если это есть какие-то там позитивные истории, об этом люди знали, потому что это станет алгоритмом для улучшения конкретной жизни людей. Например, вот все сталкиваются, ну, массово мы видим в средствах массовой люди болеют, нет денег на лечение. Что делать? И если есть у кого-то, я знаю, что у наших партнеров, общественной организации, они пытаются найти вариант решения вот для тяжело больных людей, как собрать деньги на их лечение. Это волнует многих, волнует, да. То есть, и вот про такое очень важно, чтобы было независимо. Потому что часто нам, как бы мы говорили, <laughs> разбирали сегодня, что традиционные СМИ не дают такой возможности. Не потому что то, что мы хотим говорить в одном формате, у них свои форматы. А у нас есть, как мы считаем, что важное сказать. И если у нас появилась площадка, то э, важно не говорить не только то, что у нас наболело, вырвалось там но и то, что интересно не только нам, а интересно людям. Когда мы выйдем на новый совершенно уровень, и тогда интернет-телевидение станет более нужным, чем просто телевидение. Да. Ну и хочу все-таки вернуться к нашей теме. Немножко да. еще сказать о школе. Школа формации участия, вот у ну, нас есть где участники, какие-то сидят и думают, что их никто ничего не испытает. Хотілося <різована> б yeah. почути ваші враження, ж що такі два дні пройшло, і от щоб, що, такого корисного і цікавого я б хотіла розказати про, про школу. Про Віця, да. Ну, представте, Олександр, бо будівель секторі, ми якось не знали, ще людина, і ми повинні знати своїх героїв обличчя, і з якого якого організацію. Организация Саша, громче а, говори. А, а, да, Ближе, ближе да? э, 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 Александр Митков, э, Горьковский пункт развития «Громады», организация <соспит> «Непробедовский район», «Непробедовская улица». Э, я нахожусь уже третий раз на школе городской участи». Первая часть была э, в том году, в 2012 году. У нас уже третья часть. И uh, очень интересно, что нам постоянно uh, новая информация дают институты. Если на первом этапе мы проходили uh, наполнение, то есть, что такое информация и так далее, на втором этапе институция менеджера менеджмента дала нам возможность услышать успешные практики также с России и с Польшей. И вот, уже на третьей сессии третьей части школы мы уже uh, делимся своими успешными историями, то, что смог uh, сделать. И uh, очень замечательно, сегодня, вчера мы узнали очень много медиации, спасибо Ире. Очень много... Это отдельная передача. Это uh, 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 Очень много узнали нового о работе с молодежью на Владимир Владимирович презентовал, также о том, какие есть нюансы работы общественной организации с СМИ. Вот, что нам презентовала Елена Тимаша. Вот, Кировоградская первый раз Плюс к этому всему то атмосфера, которая здесь заряжает, мотивирует и дальше наполнить ну, нас. Ну, мы с Италией уже завтра тоже свою часть. Так. Ну даю, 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 давай, Виталий, давай, давай, только очень громко. Виталий Маломуров, Невротронский район, Невротронская область, город дороге. Я от себя, находясь на школе, одну вещь помню, что каждый раз после школы то, что мы делаем, мы уже на практике осуществляем. Если на предыдущем у нас было гости из Польши, да, и гости из России что мы, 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 подумали, что мы можем сделать. Ну, конечно же, тогда проект совместный, ну, с кем? С кем? Понятно, с русскими. А почему? А мы английского языка не знаем. там не обучили. Поэтому, на самом деле, объединилась группа общественной организации и создали такой проект «Площадка» называется. Что, интересно, интересного сегодня здесь, за эти два дня, на мое мнение, это то, что основная задача как вот стоит, и как нам помогают здесь, ну, лево в том числе. о том, что, ребята, должны быть совместные проекты в И тут становится вопрос, какие? Ну, <laughs> ну, да. И вот на самом деле здесь э, за два дня, ну, проекта 3-4, они интересные Единственное, что так прямо не скажешь, какой из них, да, он выстрелит. Но Однозначно такие школы не очень нужны, поэтому и огромное спасибо, конечно, мне понравилась медиация и и, и очень сегодня я насмешлился, посмотрел с другой стороны, там тоже люди, только другие, да. организацию. Да, только да, ровно, чтобы да. я была слышать, потому что это интернет. Да, я понял. Друзья, я Алексей Мак, город Кировоград, Кировоградская областная государственная телерадиокомпания, и я э, ведущий телерадиокомпании, именно э, творческое объединение Radbo Кара. То есть, mm -hmm. это утренняя информационно-развлекательная программа, которая м, освещает не только все события, которые происходят у нас в городе, в области, мы приглашаем в себе на гостевой площадке интересных людей, не только по профессии, а просто, может быть, это будет человек, который активист, которых много тут сегодня. Я очень рад, что мы уже знакомы и не первый раз встречаемся. И э, прежде всего для себя я уяснил, что если ты хочешь, прогресс зависит от тебя. И делай все для того, чтобы ты был прогрессивным сам. Все проекты, как правильно сказал Виталий, э, все реально организовать совершенно для этого не надо никаких средств, чтобы, например, в медиа вас показали. Вот у нас совместный опыт был. Да, Был да. у нас пример, что наши коллеги Маша и Виталик, э, да, показывали Ирина да. свои инициативы, и мы с удовольствием. Леонид. Леонид, Леонид, Леонид вообще наш земля, постоянно активист, понимаете? Поэтому, друзья, очень просто на нас выйти, это сайт. Набирайте просто в поисковике Кировоградская областная телерадиокомпания, и там если наши контакты, если у вас есть какие-то интересные идеи, ролики, ваши активности, присылайте нам, мы обязательно их покажем. Если будет такая возможность, пожалуйста, к нам вы можете приехать. Если у вас нет возможности смонтировать материал, нет, мы, я думаю, не смонтируем так, как бы это сделал первоисточник, по крайней мере, фотографии мы сможем показать. И быть с вами на телефонную связь. Да, и вот я вот хочу опять же сказать, что как раз по кава. Це прийшло від ранкової кави. Спасибо, так. Опять же, нічання, звичайно, а якраз той ролик, який вам насилала, це якраз мене навчали цієї платформи, просто приходити карти. До них я взагалі не знала, що таке можна взагалі робити відео, фото. Тобто, маючи просто елементарний фотоапарат, можна робити відео. Да, и популяризовать себя и свою организацию. И если все эти активности будут... Ну как бы, знаете, все равно наша деятельность должна направлена, направлена быть на одно, на улучшение чего-то. И чем больше у нас будет этих улучшений, не только вот, участников э, семинаров Института социо-процесса, что я хочу сказать очень большое спасибо, потому что наша работа как телевизионщиков стала намного шире. Мы освещаем не только события наши, слава Богу, что нам возможность дана освещать то, что есть э, за пределами и доказывать, что э, людей э, очень много интересных, пусть даже странных в своей работе, не, не но не одни. Их очень много и в каждой сфере, либо же это сфера бизнеса, культура, искусство, э, благотворительность. Поэтому очень приятно было, кстати, да, что э, благотворительные вот такие акции, которые в принципе, нашего семинара поддерживают тоже, опять же, таки будет больше таких людей. Активность это всегда хорошо, особенно э, такие благотворительные. То есть в рамках школы РФТ была собрана участниками на сочке для детского дома. То есть акция, которая организовала Елена Кваша и Кавказское областное телевидение. То есть она все как бы была фундамент с участниками школы. То есть сам пример благотворительная акция была объединена участниками. И дальше будет эта акция развиваться. Также были привезены жолуди, желуди для Владимира Ороса, для, создания дендрологического парка, доброполье. То есть участники школы привезли желуди из своего города, из мемориального мест. Я привезла из мемориального комплекса 400 лет, это была проще в честь освобождения города 10 апреля. И, и на данном привезла новый пиц Шапченко Шевченко. Да, которому больше 300 лет. Она да. сейчас у нас в доме детского творчества. Mm -hmm. Но я обязательно сфотографирую и передам еще фотографию Владимиру, чтобы он видел, откуда эти желтые. Да, как видите, у нас школа очень активная. Не только мы общаемся, общаемся, но еще у нас Далее такие инициативы. Да, а Люда? Люда, да. <соценно> Люда, Ромка. А у нас была Людмила, Шура Трикли, общественная организация для инвалидов. Я хочу сказать большое спасибо и тренерам, и фонду, что она нам возможность учиться. И после таких Продуктивных работа, как мы общаемся опытом, передаем опыт, мы приезжаем в свою громаду и делаем, внедряем вот, лучшие практики, вот, и таким образом мы улучшаем качество жизни нашего. Думаю, все будет хорошо, и будет еще больше. Говорить громче. <coughs> я думаю, все будет хорошо, и мы еще больше сделаем успешных инициатив, совместных проектов. Большое всем спасибо. Да, я хочу еще сказать, что помогает нам выйти в эфир Юрий Антощук. Он так скромно, тихонько сидит, даже не представляет, знает, что он из Херсона, а забыла, как называется организация Юр. Херсонский фонд объединения. Ага знает, Маша подскажет, как хорошо, что есть партнеры, которые всегда смогут ответить за тебя, если у тебя нет такой возможности. У нас да, еще один раз. участник Александр. Я публикую ссылки на прямой эфир, так что вы там говорите, <соцентр> говорите. <соцентр> <Я> <соцентр> <соцентр> спасибо. спасибо, Юра, спасибо, что ты нам сегодня помог. И у нас еще есть один участник Александр, хотелось бы его тоже услышать. Паша, голову Здравствуйте, меня зовут Петюшин Александр, я представляю Первомайское отделение детской общественной организации Рубли, вот, которая распространена на территории Луганской области. Ну вот уже второй раз, а если быть более конкретно, то она собирает школа громадской участи. На самом деле это очень оригинальный, креативный проект, который нам дает большие возможности, это как и общение между собой, так и обмена каким-то опытом, какие-то идеями, Вот. И я думаю, что нам очень всем повезло, на плане, что мы имеем такую возможность. Желаю вам также попасть на такой же проект. Давайте заявку. И на это я опять появляюсь в кадре, на этой оптимистической ноте. Я думаю, что мы будем заканчивать. Я еще раз скажу, что это был онлайн проект в третьем секторе Института Родинского Креативных Технологий ТАМАС Медиа. Тут вы видите за моей спиной участников школы громадской участи. Завтра мы Продовжимо свою роботу, і, можливо, завтра ми ще вам щось цікаве розкажемо. Якщо у нас на це буде бажання і час. До побачення всім. До побачення!